Официальный партнер проекта «Фитнес-арена 3000». Официальные партнеры проекта: клиника лазерной хирургии «Варикоза нет» и торговый дом «Тиастан». Стратегический партнер проекта: заборы жалюзи «Гранд Стил». Лучший друг проекта «Ты можешь» — «Фитнес-арена 3000». Стратегический партнер — заборы жалюзи «Гранд Стил». Официальные партнеры — чайный дом «Тиастан» и клиника «Варикоза нет». Здравия желаю, товарищи, зрители, бойцы. Сегодня мы находимся на полигоне пейнтбольного клуба «Виктори», где нашему ударно-штурмовому отряду проекта «Ты можешь» предстоит пройти курс молодого бойца. Ну, пора! Здравия желаю, товарищи бойцы! Здравия желаю, товарищ командир! Позвонили и сказали, что мы едем в пейнтбольный клуб «Виктория». Тут я, конечно, понял, что запахло жареными раками, ребят. Когда ехал, я уже знала, что если мы будем играть, то это будет очень больно. Итак, бойцы, я знаю, вы все целую неделю трудились, каждый по-своему воевал, но с Москвы пришла директива о том, что на территории врага ведется разработка секретного вооружения ФАУ-2. Ну что, готовы еще раз послужить Родине? Да! Сколько вам дать времени, чтобы через 5 минут вы были в главном штабе для получения обмундирования? 3! Отлично! Ждем вас через 3 минуты. Через 3 минуты за нами прилетит самолет, и мы выдвигаемся на позиции. Налево! Шагом! Марш! Итак, товарищи бойцы, у меня для вас две новости, и обе плохие. Первая новость: несмотря на то, что идут съемки, вы пройдете передовую. Но вообще думала, что мы будем играть в пейнтбол. А оказалось не так. И будете сегодня действовать под огнем. Вот сейчас, мистер Шмидты, воздух на землю! На землю, я сказал, воздух! Отлично. Думали, что не все так просто. Что-то, наверное, интересненькое нам придумали. И вторая новость. Мы вас разделим. Враг хитер и коварен. Поэтому сегодня вы будете действовать как два отряда. Авось кто-нибудь и выживет. Да. Первый отряд ко мне! В атмосферу вжилась, да. Особенно то, что пролетают самолеты, гудят. Как-то прям даже было страшно немножечко. Так, кто у вас командир? Держи, командир. Кто командир? Красный. Дамир, держи, командир. Ну что, товарищи нестандартные бойцы, дальше я передаю вас в руки заботливого, но весьма сурового прапорщика, товарища Иксанова. Аплодисменты. Связь будем держать через него. Вам слово. Итак, бойцы, давайте знакомиться. Меня зовут Юнир. Как называется ваш отряд? Уч-пуч-мак! И ваш девиз? Сколько нас не ел народ, Уч-пуч-мак идет вперед! Аплодисменты команде соперников. Итак, как называется ваш отряд? Полный беркут! И ваш девиз? Сидим высоко, глядим далеко. Все, кто с нами впереди, остальные позади. Полный беркут! Аплодисменты. Итак, бойцы, зеленоваты вы. Зеленоваты для того, чтобы мы сразу вас отправляли в бой. Поэтому мы вас проведем через курс молодого бойца, так называемый КМБ. Итак, первая цифра 5, вперед! В атаку!
на тренировке как бы хожу, и мне легче передвигаться, бегать. Команда красных на этих качелях, команда синих на этих. Все располагаемся на качелях. Ваша задача поймать равновесие на 10 секунд. Вперед! Тот отряд, который первый это сделает, тот и победил. Быстрее, быстрее, быстрее! Вперед, вперед, вперед! Садись! Командуем, командуем! Поднять ноги и поймать равновесие на 5 секунд. Поднять, поднять, ноги поднять. Раз, два, нет. Ноги поднять, нет. Давай, ноги поднять на счет 3. Раз, два, 3, поднять. Надо было рассчитать, наверное, кто сколько весит, мы же знаем, там, прикинуть, а мы как-то не сориентировались вовремя. На счет 3 поднять. Раз, два, нет, ноги убери, так нельзя. Раз, два, 3, 4, 5. Победа красных! Легко нашли центр тяжести. Он у нас один такой, мы под него просто подстроились и все. Отлично, отряд синих, ну-ка подтянулись. Так, отряда красных 2 кусочка мыла отдай. Да, атмосфера прям была огонь. Итак, бойцы, какой же воин не должен уметь точно и метко стрелять? Поэтому следующий конкурс мы будем с вами стрелять на меткость. Будем стрелять по мишеням из снайперской винтовки. По одному, каждому бойцу дается по выстрелу. Тот отряд, который наберет большее количество очков, то и будет выигрыш. У тебя пристреленный десятку не пробьет. Цельтесь точно, по готовности огонь. Есть попадание. В детстве стрелял с пневматики, да. Классное упражнение. Давно не тренировался, правда. Следующий воин. Ну, конечно же, команда сейчас ждет, пока очередь дойдет до... Есть попадание. Когда надо было метиться в цель, я попал в десятку. Подожди, а где эта цифра? Вот там. Самое главное — грамотно распределить обязанности в команде. Есть попадание. Ты идешь в парк, гуляешь. Я очень много медведей так выигрывал в тире. Меня в парках не любят, знают. Итого 27 очков. И где ваш второй тур? Ура! 27 очков. Отлично, отличный результат. По-моему, я попал близко к десятке. Но в черную, во всяком случае, как бы, не в молоко. Отряд синих. Мишени. Проигравшие несут победителей до Уфы. Есть попадание. Я вообще цель не вижу. Я когда держала ружье, получается, у меня рука тряслась. Так не удастся этот. Вы еще дальше только хуже будет, да. Поэтому прицелились, совершенно не задержали и выстрелили. Есть попадание. Я долго целилась, попала. Главное попала, а говорит, не попаду. Первый раз стреляла. Да, только глаза чуть дальше. Чуть назад глаза. Это в плечо. Вот так глаза, да. Есть попадание. И как удивительно, я попала в цель, и от этого прям такое приятное ощущение, когда ты попадаешь в цель. Черная попала, это уже минимум 9 очков, да. А сейчас я вообще слепая, я вообще ничего не вижу. Видите мишень? Батальон 15, прицел 120. Огонь! Бац-бац, и мимо. Попала. Ура! 34! А где ж наш торжественный? Ура! Классное испытание, да. К сожалению, только его проиграли, конечно. Чтобы вы друг друга понимали и умели слушать. Если вы не умеете взаимодействовать между собой, не будет вам победы, не будет вам пощады от врага. Итак, смотрите, вот вы сделали вот эту трубку, да ведь? Сейчас я туда положу шарик, вы его катите. Как только шарик мимо вас прокатился, вы бежите в ту сторону, понятно, да? Раз, два, 3, вперед! Беги! Не торопим, не торопим. Выиграет тот отряд, который... Беги, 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 беги. Не шагаем, вместе с шариком не шагаем. Вместе с шариком не шагаем. Беги туда. Да это простое испытание было, как будто, самое простое вообще было перекатывание шариков. Так, отряд синих продвигается. Вместе с шариком не бегаем. Синие руками не останавливаем. Так.
Как только дойдете до столба, что нужно крикнуть? Сейчас, если они уронят, вы выиграете. Не роняют же? Классное упражнение было, но, к сожалению, да, мы немножко не такие быстрые, как соседние команды. Давай, все, ура! И что же нужно крикнуть? Ура! Нас было больше, поэтому мы выиграли. И мы были слаженнее, я думаю. Да, было неожиданно вот то, что мы бегали тут в форме, да, вот эта вот игра по сценарию, это прикольно на самом деле. Вот это было неожиданностью, что будет так все. И ваш любимый конкурс перетягивание каната, мы будем выяснять самый сильный отряд. Так, думаю, сейчас синяков наберемся. Раз, два, три! Я на самом деле после предыдущих съемок, да, когда мы там тянули джип, я смотрел ролики там с Эльбрусом, да, и как они канат тянули, как бы я вот оттуда технику просто вспомнил, да, вот это на раз, как они все это делают, да, девчонкам подсказал своей команде, как бы, ну и вот я думаю, так мы и выиграли. Потому что мы команда, потому что мы сильные. Я услышал дыхание Рената. И меня просто срубило на повал. Команда противника сдалась под нашим натиском. Мы применили звуковые спецэффекты. Ну, как и делали раньше в военное время, когда кричали «Ура!». Я слышал дыхание Ренаты! Я применила специальный звуковой эффект под названием «Рычание тигра». У меня как грибок срубило в корзину. Противники испугались, бросили канат и разбежались в стороны. И мы победили. Просто наша команда плохо сработала. Конкурс переправа. Ваша задача переправить ваш отряд на тот берег. Вон туда, где шарики поймали. Приготовились! И раз, и два, и три, вперед! Вперед работаем! Поначалу не было взаимодействия с Денисом. Да потому что начали несинхронно работать, мне кажется. Поднимай ноги! Вот так, есть, минус один! Минус один! Двигаемся! Через секунд 10-15 мы друг друга поняли и спокойно преодолели все преграды. А потом уже, когда вошли вот в этот ритм, мы как бы и пошли. Шустрее двигаемся! Да я чувствую, что снеговики на детский утренник бегут. Уже ровно, слаженно, вместе, дружно. Заминусовались сопернички ваши. Отлично, слаженная работа. Мы так оторвались вперед, у меня в груди так ликовал, думаю, ну вот, ладно, сейчас меня уже перетащат на этих лыжах. И уже вот оставалось совсем чуть-чуть. Давай. Это я понимаю. Боец, не перестает двигаться. Все, что ли? Заминусовали лыжу. Перекинули ногу назад, на войне как на войне. Печально, я расстроился прям очень сильно, потому что они сломались. Потому что мы на кучку наступили нечаянно. Ну, наверное, как бы, ну, вот это вот все, вот вес, да, он дает, если сломали инвентарь. На войне случается всякое. Поэтому вперед. Вперед. Будьте добры двигаться, товарищ бойцы. Вместе, как бы, на раз-два, сплоченно командой шли к победе. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. Два. Да, смотри, что происходит. Слаженные действия приводят к тому. Кидай, бросай бойца и за вторым. Раз. Не торопись. Главное, не торопиться. Не в бой еще. Лучше хоть в обратную сторону. Двигаемся. Я вам предлагаю сразу втроем вставать. Самое главное, что не упали, сработали командой. Правая. Раз. Правая. Раз, два. Раз, два. Вырвались вперед, но затем что-то пошло не так. Лыжи сломались, повязки порвались.
Ты на один этот петлю неправильно одел. Она порванная здесь. Ну ладно, давай еще раз. Теряем Раз, время! Двигаемся, бойцы! два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ну, конечно, это вообще полная фиаско. Мы потерпели. Лево, право, лево. Раз, два, раз. Еще чуть-чуть осталось, полметра осталось. Раз, Работаем, два, работаем! право, лево, право, лево, право, лево. Где же ваше торжественное? Ура! Молодцы, Стины! Начало Второй мировой войны. Кто знает, а? Отлично, дата? 1 сентября. По-моему, сентябрь, правильно, когда? 1. 1 сентября, отлично, набираем 1. 0-1. Нет, просто 1. Сентябрь это какой месяц? Просто 9 и 39. Вообще ничего еще вопрос не задала. 9:39. Тоже это 2 для нас. Первое 9:39, ну. Быстрее, быстрее, 1, 9, 39 набираем. Но победила дружба, потому что ящик сокровищ мы вскрыли в 2 команды. Благодаря 2 победам мы одержали самую главную победу. А где же наши торжественные? Открываем! Открываем аккуратненько. Там конфеты. Тут карты уходят в Москву. Ну что, бойцы, видите? По отдельности вы все сильны, вы все храбры, но только когда вы все вместе и едины, вы можете достичь общей цели для того, чтобы наша Родина смогла обрести победу. На протяжении всего проекта наши участники находятся под мощным психологическим прессингом, поэтому периодически, конечно, нужно давать им возможность разрядиться. И сегодня мы благодарим за эту возможность нашего друга пейнтбольный клуб Victory. Ну что, друзья, вам понравилось? Давайте поаплодируем себе. Молодцы, товарищи бойцы. Сегодня победили все, проигравших нету, и поэтому сейчас предлагаю в честь победы троекратное ура и подбросить головные уборы в небо. Если все готовы, то на 3-4 кричим ура, 3-4, ура! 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 Посмеялись, побегали. Очень много эмоций получили. Волнение, страх, радость. Такая детский азарт. Квест такой был очень интересный, и эмоции, они такие переполняют, и на душе хорошо. Классно провел время, получил массу положительных эмоций. Сейчас мужу позвоню, скажу это. Пойдем. Пусть собирает компанию и идем обязательно. Придем, мне очень понравилось. Лучший друг проекта «Ты можешь» — фитнес-арена 3000. Место, где тренируются чемпионы. Место, где становятся чемпионами. О девочках в общих чертах скажу. В принципе, я доволен. Визуально не только я делаю оценку, они очень сильно изменились. И помолодели, и похорошели. По объемам тренировок справляются. И еще скажу больше. Они дают такие объемы, которые не каждый может пользователь в зале сделать. По тренировкам я им буду добавлять новые программы. Будем их улучшать, модернизировать. Посмотрим, как у нас будет это на следующей неделе идти. Девочки, смотрю программы, вот недоволен. Отстаете по выносливости. Готовьтесь, будем наверстывать, будем всех перепрыгивать. Ой, я вам дам. Мы с Ренатом, с моей подопечной, скинули порядка 8 килограмм. Я считаю, это очень хороший результат. И уменьшились в объемах, то есть это тоже немаловажно.
В тренировках она очень хорошо старается, в питании тоже. Но до этого момента очень было тяжело ей питаться, также тренироваться. Сейчас она стала более выносливой, более сильной. До этого она очень косячила в тренировках, сейчас очень все идеально стало и в технике, и в питании, и на самом деле очень легко. Также хочу ей пожелать, чтобы она дошла до конца, у нее есть желание, стремление, также она пример для своих детей. Рената, ты моя гордость, вместе мы сила. Подошла к концу еще одна неделя нашего проекта, по результатам которой мои участники показали хороший результат. У Дениса общий минус 29 килограмм, у Ирины минус 7. Тренировки продолжаются в таком же режиме. Мы проводили уже круговые с ними, небольшие, то есть связки упражнений. Хочу пожелать им терпения набраться. Сила воли, я думаю, у них есть, мотивация тоже. Побольше терпения и приготовиться к нашей дальнейшей долгой работе. Прошла очередная неделя нашего проекта, и у Дамира есть определенные успехи. Во-первых, он ходит без пропусков, он ходит 3 раза в неделю, и каждый раз он ходит в 7:30 утра, либо раннее время. То есть он очень занятой человек, и он специально для проекта и для своей цели может уделить только очень раннее время. То есть он бывает периодически заспавшийся, тяжелый приходит, но в целом разгоняется. У него есть определенные успехи, это 4 килограмма сброшенных. Надо сказать, что Дамир в принципе не обладал существенными излишками жировой прослойки. Он сам по себе большой такой дядька, и его нормальный вес там в районе 95 килограмм, а на проект пришел он 114 килограмм. У него сильный прогресс по общей физической подготовке. Он стал себя чувствовать гораздо лучше. У него пропала бледность на лице в начале тренировки. У него такая одышка пропала. Он уже себя чувствует гораздо лучше. Единственное, что мы сейчас будем увеличивать количество кардиотренировок. Я желаю Дамиру успехов, я желаю, чтобы у него все было хорошо на работе, чтобы эмоциональное состояние его никак не давило, потому что это очень важно. Если мы чувствуем какую-то стрессовую ситуацию, у нас пропадает мотивация, мы не хотим держать правильное питание, нам хочется себя немножко пожалеть. Я надеюсь, что до Нового года у Дамира все будет хорошо, все успешно, и он будет замотивирован для новых успехов. Информационный друг проекта «Ты можешь» — журнал ufasobaka.ru. И, кстати, в свежем ноябрьском номере читай интервью наших участников. Основное возражение слабой половины нашего проекта, что я готовлю не женские испытания. С тех самых пор, как девушки начали носить брюки и зарабатывать больше некоторых мужчин, тонкая грань между мужским и женским почти стерлась. К тому же центральная нервная система у девушек более устойчива к незнакомым стрессам и готовы быстро обучаться, что увеличивает шансы на победу. Выводы? Выводы делать только вам. Это был проект «Ты можешь». Увидимся!
Впереди еще много работы и много интересного. Смотрите в следующей серии. Что хочу сказать. Отличная команда подобралась. Достаточно ровные, позитивные, все дружные, настроены на хороший результат. И, в принципе, такой есть. Сегодня у нас середина проекта. Заберу тебя в город, где нет боли. Моя любовь навечно с тобою. Заберу тебя в город, где нет боли. Моя любовь навечно с тобою. Генеральный партнер проекта «Фитнес-арена 3000». Официальные партнеры проекта – клиника лазерной хирургии «Варикоза нет» и торговый дом «Тиастан». Стратегический партнер проекта – заборы жалюзи «Гранд Стил».